Истории инки из Лапландии. Шаманка Инка и дух холода. Часть 5. Инка вернулась к зеркальному озеру, и оно встретило ее безмятежной гладью, в которой отражались небеса, будто само время склонялось перед ее подвигом. Ветер стих, деревья замерли, словно весь мир затаил дыхание. Осторожно она опустила лунный камень в центр озера. Едва его поверхность коснулась воды, как разлилось мягкое серебристое сияние, наполняя пространство волшебным светом. Из глубин вновь поднялись духи шаманов, сотканные из мерцающих звезд и древней магии. Их фигуры переливались, словно отблески лунного света на воде, а голоса звучали, как перезвон далеких колокольчиков. «Ты совершила невозможное, Инка, дитя земли и неба», произнес старший дух. Его голос напомнил шелест ветра в вершинах древних деревьев. Инка склонила голову, ее сердце было полно благодарности. «Я лишь следовала вашему пути», — прошептала она с трудом, сдерживая слезы. «Без вас я бы не справилась». «Мы лишь направили тебя», — мягко ответил другой дух, его облик дрожал, словно отражение луны на воде. «Истинная сила всегда была в твоем сердце. И она будет только расти», — добавил третий дух, чей голос звучал, как песнь рассвета. «Лунный камень стал частью тебя, Инка. Теперь твое имя превратится в легенду, которую будут помнить века. Ты, Инка, дитя земли и неба, связующее звено между мирами, стражница равновесия». Инка посмотрела на камень, который сиял теплым, живым свечением. В ее душе переплетались гордость и осознание новой ответственности. «А если я однажды ошибусь?» — тихо спросила она, всматриваясь в лица духов. Старший дух улыбнулся, и его свет стал чуть теплее. «Ошибки — это шаги вперед, Инка. В них скрыта мудрость, которая сделает тебя сильнее». Инка глубоко вздохнула, ощущая, как сомнения рассеиваются, словно утренний туман перед первыми лучами солнца. «Благодарю вас», — произнесла она, склоняя голову в знак уважения. Духи начали растворяться в сиянии камня, и голоса последним эхом разнеслись над водой. «Иди, Инка, твое путешествие только начинается». Когда их свет угас, озеро вновь стало спокойным, и в его зеркальной глади отражался лишь рассвет. Инка знала, впереди ее ждут новые испытания, но теперь она была готова встретить их. Весть о подвиге Инки разнеслась по всей земле. Народ чахли собрался у ее вежи, их лица светились радостью и восхищением. «Инка, ты спасла нас от вечного холода!» — воскликнул старейшина, и его голос дрожал от волнения. «Мы всегда верили в тебя, но то, что ты совершила, превзошло все наши надежды», — добавила молодая женщина, прижимая к груди ребенка. Инка улыбнулась, ее глаза сияли счастьем.
Я не одна это сделала», — сказала она, окидывая взглядом собравшихся. «Ваша вера, ваша надежда дали мне силу. Каждый из вас — часть этой победы». Старейшина подошел ближе и протянул ей аметист. Древний камень фиолетового цвета, переливающийся отблесками ночного неба. В его глубине мерцали крошечные искры, словно улавливая отблески северного сияния. «Пусть этот камень станет символом нашей благодарности и напоминанием о том, что ты никогда не будешь одна», — сказал старейшина Чахкли. Инка осторожно приняла дар, приложив его к сердцу, и в тот же миг тепло разлилось по ее ладоням, будто сама земля благодарила ее за подвиг. «Спасибо! Это больше, чем подарок. Это символ нашей с вами дружбы», — с теплотой сказала Инка. Толпа разразилась ликованием, смех и радостные возгласы наполнили воздух. Музыка бубнов и песен поднималась к звездам, сливаясь с дыханием ночного ветра. А в сердце Инки все крепче было чувство, что ее сила — это сила ее народа. С тех пор ее имя стало символом надежды. И хотя ее путь только начинался, она знала, даже в самые холодные и темные времена свет веры, любви и единства способен растопить любой лед. Но глубокой ночью, когда все уже разошлись, а пламя костров угасало, Инка снова посмотрела на камень аметист. Теперь в его глубине мерцал странный, почти незаметный свет. Она наклонилась ближе и вдруг услышала шепот, слабый, далекий, словно голос, принесенный ветром из-за горизонта. «Инка, ты пробудила древние силы. Но с каждым светом приходит тень». Она замерла, вслушиваясь, но голос исчез, оставив лишь тревожный холод в ее сознании. Ветер поднялся, принося с собой запах грядущих перемен.